В наличии сигнальный револьвер Eagle Viper. Барабан вмещает 6 холостых патронов калибра 5,6 на 16. Сам барабан стальной и с очень толстыми стенками. В стволе рассекатель. Выстрел твердым предметом невозможен. Ударно-спусковой механизм двойного действия. Можно стрелять как с предварительным взводом курка, так и самовзводом. В комплекте резьбовая мортирка для запуска пиротехнических ракет и фейерверков. Контакты на экране и в описании ролика.